Всем привет! В сегодняшнем видео покажу одну из причин, почему скрипят тормоза. Снимаем суппорт. Колодки еще у него толстые, но на них пятна вот этого металла. Видно прям на видео. Между прочим, японские колодки. И вот этот металл, пятна, об диск шоркаются. И вот создается этот противный звук. А вот колодочки без таких вот пятен. Вот такие колодки скрипеть не будут. Устанавливаем нормальные колодки и забываем про скрип. После каждой замены не забывайте смазывать направляющие. И ставим суппорт на место. Разрезал колодку болгаркой. И вот на разрезе, если фокус поймается, видно, что этот прям стружка такая крупная металла. Она с этой стороны блестит, видно. С этой на камеру плохо видно. Кому информация показалась полезной, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.